Всем привет! Сегодня мы будем разбирать двигатель Минск Кросс. Он называется Минск 3221, ну, как его так название. Вот. Ну, как бы советский мотоцикл, но он до сих пор еще наваливает. Вот. Нам нужно снять, получается, глушитель и карбюратор, там все остальное надо снять, чтобы добраться до коробки. Ну, мы посмотрим там, что будет, потому что пропала первая передача. Ну что, погнали. Для начала снимаем карбюратор. И снимаем иглу. Вот она, наша игла. Карбюратор. Что ты делаешь вообще? Что это такое? Ой-ой-ой-ой, тут это сцепление. Опа, ля-ля-ля! Вот это да, наш человек. Давай туда на первый стол, на разбор. Давай, на разборку его. На разборку.